покрепче, не бойся. Тамбуры вагона нас ничего не спросят. Давай говорить о чем-то серьезно. Давай этот дым мы пустим прямо в воздух, куда несет дым. Куда же бегут все эти люди, к чему эти дни, где нет нас двоих и не будет, куда несет дым. Короче, это у нас вторая серия про i30. Теперь меняем рейку. Спустя сколько? Спустя много, ну, надежная машина, ну не ломается, что поделать, что. И так уже по кочкам специально гонял, чтобы серию снять. Что я могу теперь сказать, мама, я в интернете? Да, ты уже был, наверное, или нет? Не был еще? Так, вот здесь у нас сначала откручиваем карданчик, болт на 12, для того, чтобы нам выдернуть рейку вниз. Так, только потом самое главное, руль не забыть заблокировать, чтобы шлейф не порвать. Руль блокируется на 90 градусов. Вот назад нам его, чтобы вернуть, надо повернуть налево. Болтик. Снятый карданчик. Так, теперь что нам надо, в общем, открутить стойки стабилизатора, наконечники от рулевых тяг открутить. Открутить рулевую рейку. Вот он, болт его. Кто? Не знаю, там должна быть 4 болта рулевой рейки и ослабить подрамник. И рейку будем выдергивать в эту сторону. Куда несет дым нас с тобой? Куда несут будни, оставляя за собой пустые слова и моменты этих слов? Так, ну в общем задний болт на рейке собираетесь откручивать из набора. Один длинный удлинитель, 4 коротких. Все, как тут и было. Так, ну в принципе вот с другой стороны также. Ну снизу здесь удобно. Ну с этой стороны ты имеешь? Да, с этой стороны можно. А с той стороны... Ну он один, да, А, там колонка такой мешает. демонный. Так, и что у нас получается? Значит, рейку мы открутили. Нам надо... Стабилизатор открутили. Все, нам надо, получается, ослаблять подрамник и наконечники вот это вот снять, и все. По сути, все, готово. Вытаскивать. Скажу, чем пользуемся. Лучше, чем ВДшка. Лучше, чем ВДшка. Светофорий 90 или 100 рублей. Но помогает вообще нормально. Экономней, но как бы эффективно. Также. Шатай этот сам. Живой? Не, живой, ничего. С той стороны, да? 17. А есть на 17 на 13 изогнутый. Ну давай изогнутый 17-13. А на 26 есть? А на 26, на 26. Нет, это не подходит. Ладно, ну тогда на 17 только бери. И все. Да, 17-13 изогнутый. Ага, все, хорошо. Давай. 2 мне, 2 Артему, 1 Женьку, а себе. И один хозяину гаража. На. Все, вот спасибо, словарь. Вот спасибо, словарь. Что за страус тут? Ключ 170 стоит? Ништяк будет еще у нас в запасе ключик. Ты видал, какого мы слона сделали? Видал ключ какой? Видал? Во! Так, а здесь у нас, да, вот они 4 болта, подушки двигателя. Получается, Артем, мы рейку будем, наверное, в твою сторону вытаскивать. А в любом случае, мой. Прямо вот сюда, да. А, да, тут глушитель у нас мешается. 4 болта, подушки двигателя.
Стабилизатор вверх ведем. Ну и все, и по сути, да, тогда ничего больше и не мешает ее выдернуть. Тогда откручиваем 4 болта. Вверх. Это балямба, блядь. Стоп. Упирается, Артем. Там что у тебя вот так надо? Ее надо сюда закинуть, в ту сторону. Ты видишь, ее ровнее надо поставить. Она у тебя назад заведена. Да это хуйня мешает. Какая? Вот и все. Засовывай. Ну-ка. Вот он, ясь, рыба моей мечты. Здравствуйте. Вы позвонили в компанию «Автокореец». Чтобы связаться с магазином в Саратове, нажмите 1. С магазином в Энге... Здравствуйте. Подскажите, у вас ремкомплект рулевой рейки Hyundai 30 10 года имеется в продаже? Давайте я сейчас уточню и на этот номер перезвоню. Да, все, отлично, хорошо, жду. Спасибо. Номер. Ну номер вот. Снимаю. На второй, по-моему, говорит, ТРВ, ты что? ТРВ до хера в каких заводские идут? ну, что-то мне тогда... Ну, в Ренохе у меня тоже ТРВ стоит, она заводская. Она во многих, мне кажется, в Audi у меня тоже ТРВ стоит. Может, конечно, ошибаюсь, но мне кажется, тоже. Алло? Алло, магазин «Автокореец». А по ремкомплекту на рулевой вы звоните? Да. Вы же смотрите, я сейчас по схеме посмотрел, там... А у вас есть гидроусилитель? Нет. Нет, смотрите, 1200 будет стоить ремкомплект, но его ждать придется 4 дня. Угу. Понятно, наличия, значит, нет, да? Ну да. Угу. Ну, понятно. Ладно, хорошо, спасибо большое. Пожалуйста. Нету. Ну, я говорю, такой момент, который как бы не постоянно там покупает, поэтому... Так, ну походу в Саратове нигде нет ремкомплекта, только заказывать. Сейчас разберем, посмотрим. Стоит ли вообще покупать этот ремкомплект? Может, а то сразу рейку покупать надо. Так, рейку уже забрали. У нас небольшой трабл, да, приключился. Вот, когда откручивали вот эту вот гайку, она отломилась у нас, алюминиевая. Сейчас зубилом аккуратненько это выбиваем. Шток все сняли. И, получается, заказываем ремкомплект, вот эту вот гайку заказываем. И уже, как все придет, собираем назад. Поэтому, в принципе-то, дел немного осталось. Вот только время, пока все заказать, пока все придет. 4 дня доставка. Так что сейчас разбираем, все смотрим и заказываем. И уже перемещаемся, все собираем назад. Ладно, Артем попросил раз, вот так вот. Вот перемещаемся вот так. Ну все, новый день. Новый вечер. Новый вечер, да. Это вот у нас все сломанное. Это все новое. Что, втулка рулевой рейки. Это что, пробка рулевого механизма. Пробка сливная. И втулка распорная. Вот все новое. А, еще литол. Сейчас, в общем, забиваем рейку литолом. И все собираем в обратной последовательности. Ставим, проверяем. Сколько это? 1,5 рубля, да, вот это 3 штуки вот этого всего вышло? Ну и тут там, это надо смотреть по этому. Вот. Ну, даже, допустим, вот у меня, например, у кого-то может быть целая. Вот эта крышка. Это у нас Ну, короче, кстати, нет, крышка я спрашивал, короче, она у многих отламывается, потому что это силумин, и она, короче, у многих закисает и вот так вот отламывается. Это я разговаривал, короче, с пацаном там, да, и он говорил по рейкам, что вот такая вот канитель. Так, что, подаю? Так, а как мы тут ее проворачивали вот сюда сначала, да? Да, правильно.
Там что уперлся? Вот. Что там? Еще что-то? Вытаскивать сложнее. Ну, Да я просто эту подушку еще вон наверх выкинул. Ну вот она, по идее, на месте. Меня тянешь вниз, мокрые глаза твои всего лишь детский каприз, твои мокрые глаза всего лишь, завяжи глаза, покрепче не бойся, тамбуры вагона нас ничего не спросят, давай говорить, о чем ты серьезно, давай этот дым мы пустим прямо в воздух, куда несет дым. Куда же бегут все эти люди, к чему эти дни, где нет нас двоих и не будет, куда несет дым? Куда же бегут все эти люди, к чему эти дни, где нет нас двоих? А дым несет нас все дальше, дальше, а ты еще плачешь и плачешь, но от него ты слезы снова прячешь. И для тебя он все такой же, нас несет ветра куда-то, где не видно горизонт. Ребята сделали как надо. Рекомендую. Че, нормально? Да, но это сколько больше. Нету больше сколько? Ну, посмотрим, сколько проходит, значит. Так, ну, в общем, вот все собрали. Ремкомплект поставили, все в обратной последовательности все собирается. И, как сказал Артем, что все огонь. Так что можно менять ремкомплект. Вот, если сильно стучит, то вероятно всего дело в втулке, если вал нормальный основной. Поэтому все. Можно делать самим в гараже. Проблем никаких нет. Подписываемся на канал, ставим лайки. Всем пока.